Причин возникновения бронхоэктазов большое количество. Это и врожденная генетическая патология, такая тяжелая, например, как муковисцидоз. И есть еще ряд заболеваний, когда генетический дефект приводит вот к формированию такого дефекта стенки бронхов. Приобретенные в результате бронхоэктазы, опять же, в младенчестве или в раннем детском возрасте, неправильно леченные пневмонии или тяжело протекающие пневмонии могут приводить к формированию бронхоэктазов. Вообще детские инфекции, не вовремя вылеченные, не вовремя диагностированные, являются основной причиной формирования так называемых, ну так условно их назовем, истинных бронхоэктазов, то есть родом из детства. Поэтому нельзя недооценивать легочные инфекции, респираторные инфекции у детишек маленького возраста, ну и вообще у детей. Помним, что легкие и бронхолегочная система заканчивают свое формирование приблизительно где-то к 17-18 годам. Поэтому любые события инфекционные в этот период, или неправильное лечение, или их тяжелое течение могут приводить к формированию бронхоэктазов. У взрослых, возможно ли формирование у взрослых бронхоэктазов? Да, безусловно. Во-первых, на фоне хронической обструктивной болезни легких. Это достаточно тоже частое осложнение. Да, в результате постоянных обострений хобл, да, на фоне курения могут возникнуть бронхоэктазия, а это может быть двухсторонний процесс, тогда будем называть это бронхоэктатическая болезнь, могут носить односторонний характер. Также у некурящей части населения, у кого не может быть хобл, также могут быть бронхоэктазы во взрослом возрасте, то есть приобретенные бронхоэктазы. Да, следствием их является как чаще всего именно пневмония. Особенности, если они носят частый характер, или опять же затяжную, или не вовремя вылеченные, или, как в народе говорят, перенесенные на ногах. Поэтому будьте внимательны к затяжным кашлям. Да? То есть, если вы кашляете уже больше 8 недель, идите обязательно к доктору, да, для того, чтобы выяснить, не сформировались ли бронхоэктазы, и сделать все для того, чтобы это не возникло.